Иринка, твоему вниманию проверенный временем пылесондер. Все то же самое, только он беленький. Мало того, все, конечно, все так же, но он новый. Посмотри на него. Ах, как он ездит. Ух, красота. И зато я знаю, что он будет служить нам еще столько же лет, сколько тот прослужил, и еще в 2 раза больше. Тут все новенькое, посмотри. Фильтр. Ах, какая красота. Зато это проверенный временем аппарат, который прослужит нам лет 10.